Здорово, делаю водорозетки. Взял монтажную планку с разметкой, прикрутил водорозетки к ней на один саморез. Прикрутил один конец планки к стене, чтобы выставить уровень и закрепить основательно. Срезаю лишнюю теплоизоляцию, отрезаю трубы по размеру. Откручиваю водорозетки, чтобы удобно было опрессовывать. Надеваю гильзу, расширяю трубу и запрессовываю гильзу на водорозетку. Прикручиваю водорозетки назад. Разметка на планке не подошла, пришлось их прикручивать на саморез со сверлом. Забыл снять, как замазываю их. Вот что получилось.